Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Рапси в Черном. И сегодня мы будем играть в метель. Согласен. И также я сегодня пройду первую главу. Вот эту вот, которую мы сейчас играем. Так, мы выбрались из клетки, теперь нам нужен молоток. А теперь разбиваем стекло и берем ключ. Теперь мы можем включить панель. Стоп! Я панель выключил. Да, выключил. Скрывайся. В точности, как в Schoolboy Runaway, который мы уже с вами играли. Кстати, если под этим видео наберется 30 лайков, я буду проверять секретные фразы в Schoolboy Runaway. И скажу я реально пару фраз нашел. Так, нам нужно ввести пароль. 9 98 56. Пробуем. 98 56. В смысле? Так, ладно. Может, 95-86. Пробуем так. 95-86. Все. Дверь открываем. Дверь открыта. Так. Что мы делаем? Сначала мы смотрим в шкафчиках. Потому что это может быть... Правда, очень нередко. Или вообще ничего не бывает. Но в Schoolboy я видел, там бывает болторез. Так, ладно. Что мы дальше делаем? Так, ладно. Так, вот тут у нас есть вот это... Как его? Часть кирки, да. Вспомнил. Теперь делаем вот это. Шумит там Никита. Ой, закрыть дверь, закрыть дверь. Так, ничего я не забыл. Да вроде ничего. Все. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, хорошо. И, наверное, вы спросите, а для чего мне отвертка? Сейчас я вам все покажу. Она как раз мне сейчас и пригодится. Для того, чтобы унитаз открутить. Берем из него что-нибудь. Так. В моем случае это болторез. Берем лом. Или гвоздодер. Так, рукоятка. Берем гаечный ключик. Так. Хорошо. Теперь мы можем вот это вот открутить. Так, там уже наш, так сказать, путь спасения, короче. Так. Так, еще тоже может что-то быть. Да. Так, палка. Все, кирка у меня есть. Теперь мы этой киркой разбиваем вот это. И пока мы закрываемся и не палимся. Так, вроде бы все.
И залазим в клеточку. Эх, Шарик, я как и ты был в клетке. Так, он принес то, что мне нужно. Ящик с инструментами. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. И из него мы берем рычаг. Угу. Дверь открыть. Так. И сейчас вы, наверное, спросите, зачем, но включаем вот это. Вот. И теперь... стоп, погодите-ка. Нет. Я кое-что забыл. Ага. Это не та палка. Где эта палка? Вот. Дверной засов. Вы, наверное, уже поняли, зачем он мне. Засовываем дверь. Подаем напряжение. Лифт. Включить. Все. Давай. Пробираемся. И лифт поднимается. Давай быстрее. Давай, как и лага. Давай, быстрее. Ага, сейчас. Надо было самой Макса захватить. Тут место на одном только. Я в лифте. Будь ты проклят. И сейчас давайте искупнемся. Я свободен. Все, мы прошли. Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй. Schoolboy Runaway. Так говорили мне родители. Не хочу туда, хочу вот сюда. Тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Сейчас я тебе помогу. Как тебе такая помощь? Ты жива? Что я сделала? Вот так вот? Да? Зачем ты это сделал? Вот это я так понимаю. И что тут делать нужно? Зачем ты это сделал? Что за звук странный? Наверное, может отсюда? Ой! Ой-ой-ой! Забыл. Даже батом нет? Ой. Ой.
Я сделала работу за тебя! Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки. Сегодня мы поиграли в метель, ставьте лайки, всем пока.